Небольшой дисклеймер. Хотя мы снимаем обычно видео только для себя и снимаем их в формате семейного видео, многим может быть интересно, как можно организовать за вполне себе вменяемые 30 тысяч путешествия на семью, а вне сезон, что там можно посмотреть, куда лучше прийти. Лично мы от этого путешествия получили колоссальное удовольствие. А кое-кто живет в Халабуде. Вот все сделано для человека. Особенность осени, когда ты выезжаешь, тебе не кажется, что тебя ожидает что-то хорошее. И действительно, по эту сторону гор наступила осень. До этого я был в Перми, сейчас там лежит снег. До этого я был в Москве, там уже опала листва. И казалось бы, ну какая может быть поездка в самом конце октября? Приветики. Приветики! Мы едем смотреть на рыжие горы. А кое-кто живет в Халабуде. У него теперь индивидуальное пространство. Геленджик в октябре похож на Флориду 30-х годов. Да, очень красиво. Стой, посмотри на меня красиво.
Если мы не идем в Абрау, не едем, Абрау находит нас, причем даже в Геленджике. Мы в прекрасном месте, которое называется Абрау-Дюрсо. Прямо в центре Геленджикской набережной. Нас здесь должны вкусно покормить. Все становится лучше с круассаном и видом на море. Геленджик Forever. К моему большому сожалению, на ютубе практически нет роликов про Версаль 3 звезды. И главное, что можно сказать, это хороший отдых, недорого. Это, наверное, лучшая гостиница среди тех гостиниц, в которых я бывал. Это чувствуется прям по мелочам. Наличие лифта, наличие бассейна. Все чистое. Очень приветливый персонал. Ну, что можно сказать. Отдельно вот для курящих людей хотел показать такую штуку, которая свидетельствует о действительно заботе о гостях. Вот он. Это камень, об который нужно тушить сигареты. Чтобы здесь не было грязно, сверху ставится камень, и окурки все кидаются уже внутрь. Гениально. Хороший отель. Нам нравится? Ну, как минимум, относительно цена-качество отличное, я считаю. Ну, эксперты подъехали в час. Да.
Конечно, когда вы приезжаете в отель 3 звезды, разница с 5-звездочным отелем чувствуется. И с Турции она тоже чувствуется. Но есть 3 звезды и 3 звезды. В этом отеле, в отличие от многих пустующих вокруг отелей, забито под завязку. Свежие наволочки, чистейший номер. Очень приветливый персонал, который создает ощущение, что он поможет вам во всем. Мы спросили, как попасть на кораблики, нам тут же дали адрес. И вот эта вся совокупность говорит о фразе «менеджмент решает». И в этом отеле менеджмент блестящий. Я тоже делаю видео, вот, и как это, я знаю, ты это делаешь. Какой прикольный двоякий Кирилл. Привет. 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 Альбания. Прикольно. Здесь очень добрая. Красота. Вы довольны континентальным завтраком? А вы довольны континентальным завтраком? Вот теперь-то стало гораздо лучше. Бассейн. Мужская раздевалка, женская. И сам бассейнчик такой. Очень милый. Мы в Первомайском сквере. Очень красивое местечко, сейчас покажу. Кафе Win and Green в ожидании кораблика.
просто бомбически, вкусно, сладенько. Господи, Геленджик в октябре — это my love. Прекрасный день, не собрались. Я вас поздравляю. Отправились. Ну и так как в ближайшие несколько суток нам предстоит сюрприз по поводу решения посильной задачи, поставленной самим морем, вам нужно будет изменить несколько простых правил, чтобы протоколы добраться. Что, пожалуй, самое простое, чтобы не нам. Впереди у нас ну что, вы все это время смотрели только на меня, а теперь пора и оглянуться по сторонам и увидеть все великолепие, по которому мы прямо сейчас идем. С набережной не так красиво, не правда, да? Так вот, мы прямо сейчас с вами идем по деревне. Да, это штуки на подводных крыльях. Это какое-то соревнование. Ага, крыша согласен. Друзья, запомните,
стороны. Так, хорошо, давайте еще раз с ребенком. 4. Если я не ошибаюсь, я зовут. Вот это сила мысли. Ничего себе. Гонка на свободных крыльях. А вот так меня. Так, ну я что, не самого слушаюсь меня? Не слышу. Взрослые готовы? А, не всегда готовы. Ура, смотри, потушали террорист. Но что пришло время, скандал перед жизнью. Взрослые пугаются и рвут все свои сокровища, которые у них есть. А как гласит пиратский кодекс, взгляд современность. Да, Геленджик сильно изменился. Talk to me like a guru. Speak to me with your voodoo. We just hit the ground down. Андреевский сквер. Андреевский парк. Какое интересное место в Геленджике. Но классно, что здесь нет жары сейчас. И действительно сделано все красиво. Да, это парк, который Get the tips, get the grip, get the lessons. Get the news, get the booze, get the weapons. Get the keys and the Weezy obsessions. It's the need, it's the feed, it's projection. There's the floor on the wall in the guest bed. And your doubts and your thoughts up in your head. I thought it was just something we all did. I thought I was still running from all this. Not even sure what I would call it. попали в многоцветие.
на берегу Абрау. Тут у нас есть мальчик, который раскачивает лодку. Да. Не раскачивайте лодку, называется. Да, слушайте, какой отель построен. Абрау. Плывет целая флотилия катамаранов электрических. Вот это я понимаю. У нас сменился капитан на новый в очках. Жек Воробей. Глаза морей. Женщина и гламур. Мы купаемся в фонтане! Настоящие люди! Все, поплыли вперед! Ой-ой-ой. Пойдешь вперед, вперед! Да. Да, все-таки есть вещи, которые передать словами ну невозможно на самом деле. Поездка на электрокатамаране по Октябрьскому озеру Абрау-Дюрсо при 23-4 градусах в совершенно пустых местах, это одно из них. Это, ребята, блин, вообще непередаваемое ощущение. Это, наверное, самое лучшее, что может быть. Знаковое место. Теперь тут есть лавочка. А колокольчики, бубенчики звенят. А мчались наши кони 3 часа подряд. А притомились наши кони в добрый путь. А не пора ли нам по рюмочке махнуть? Пора! Да. Тот самый вид. Я именно про это и говорю. Ворота — это излишество. Зато есть переводимость и палки. Во-вторых, действительно снесены практически домики все, которые были вот здесь. Нет, вот один остался. Остался бытовой корпус, домик для руководства. Ну, в общем, и все.
Главное, пожарный гидрант 1 метр. А почему бы нам не искупаться? Да. Слушайте. Вот это новый домик уже. Стали новые домики тут делать. Что особенно приятно, что навес на месте, а дуба нет. Дуба нет. Вот так вот под дубом. Дуб был вот здесь. И дуба нет. Да. Да. А здесь остались у нас. О, ой, как красиво, ребята, слушайте. Тут будет озеро сейчас. Да, столовка. Твои пальцы оставляют отпечатки на костяшках алфавитных муляжей, на ножах, задвижках, створках, склянках и запятках пары миражей. Неразборчивы, не уверяй в обратном, ручки всех дверей, хребты перил и ключицы вешалок легато, ножки кур и горловины вин. Твои пальцы беглые, их побеги некогда умели прорастать в плющевой куще чистой неги в моем теле, избивая стать. В моем теле столько новых клеток старятся, тебя не испытав. В каждой по монашьи неугретом маленькая жизнь летит стремглав без оглядки. Своем вздох наладан. Вой здесь вместо боя, бой часам. Здесь на страже время, и цикады делят все секунды пополам. Время лечит здесь уколом ежевики, лечит ингаляцией костра, на грудную клетку клеит блики и вдувает в легкие мистраль. Черным йодом прямо в море мажет душу. Черным криком полоскать велит гортань и стирает волнами о сушу сердце и сотрет за гранью грань. В этом городе нет ни домов, ни проспектов, ни улиц, ни даже аптек, и фонарь лишь один в полнолуние светит исправно, а в прочие дни не ахти. Зато воздух такой, что однажды вдохнешь и про выдох забудешь, и будешь, и будешь, и будешь скакать, как давление старца на старцев не водится здесь. Здесь живут златокудрые девы, подобные ангелам в плоти немытой и крови нетрезвой с глазами, какие бывают у ведьм на костре. И небритые фавны несут свои жизни в руках, чтоб менять их на ласки, и торг неуместен, валюты всех стран не имеют хождения здесь. Город, море и горы прошлого года листвою сегодня стели мне постель. Город, чашейка гора, выпью закатов твоих, одиночество, святость и хмель.
В этом городе руку судьбы ощущаешь на горле, и страх и восторг, наступая на пятки друг к другу, мурашками мчатся под купол банданы и выше в астрал, рассыпаясь на звезды, блохастая звездами туша медведицы, прячет соски, из которых течет молоко разумения истин. Тут ничто не случайно, ни ливень, хлестнувший по телу и канувший в лету, ни шорох ежа, ни улыбка валета в рассыпанной ветром колоде. Что важно, дети, Тут любая вне тропинка зависимости приводит к себе, от и сезона, светляют свет делают одно и то же. за Кидают одежду камни в солдата, воду. который уходит навстречу со смертью. Город, море и горы прошлого года листвою сегодня стели мне постель. Город, чашейка гора, выпью закатов твоих, одиночество, святость и хмель. Этот город стоит на могилах, поросших забвением и ежевикой, той ежевечерней Викторией, жизни над смертью и мысли над жизнью, и все-таки смерти над мыслью, которая здесь коротка, как стакката ночного дождя по промокшей палатке, как чирк метеора по сере желаний запрятанных. И, конечно, свобода дымит коноплей и клокочет кальяном, цветет наготой на камнях и дорожкой лунной вспухает, как след от удара бичом. И опять же свобода, что брызжет винищем и стоном и криком, свобода, что хлещет под скальпелем города из перерезанных вечности вен. Город, море и горы прошлого века листвою сегодня стели мне постель. Город, чашейка гора, выпью закатов твоих, одиночество, святость и хмель. Город, город. Времена меняются. Что-то очень сильно стало другим, а что-то осталось. На самом деле здесь должна быть бутылка с шампанским, если вы не знали. Позвольте вам